О, привет! Почему ты попал на это видео? О, ты говоришь, что хочешь себе сделать такой же фон, как у меня? Так что это значит видео для тебя. Сначала мы скачиваем ТикТок и скачиваем вот такое вот приложение. Сейчас вам найду. Скачиваем вот такое вот приложение. Потом мы заходим в ТикТок и настраиваем все, что вам нужно. У меня уже настроено. Потом мы заходим в поезд, и потом мы пишем обои радуха. Пишем обои радуха и теперь ищем какое-то. Потом ищем какое-то. Какой-то там.

Ідемо після Установити ваш і шпалери. Нажимаємо. І у нас тут родиться. Йдемо. У нас отак. От. Потім ми нажимаємо встановити як шпалери. Потім ми нажимаємо зробити фон фоном. Потім ми його нажимаємо головний екран. Нажимаємо. Потім ми виходимо. И у нас появляется вот такие вот экран на планшете или у вас телефон или компьютер я не знаю и у нас появляется вот такие вот экран и всем пока ребята я вас научила как работать вот такие вот экраны всем пока целую вас и очень люблю всем пока